Доброе утро всем, кто присоединился к телеканалу Надия. Меня зовут Яна Петренко, и я приглашаю вас на свою ленивую кухню. Миндальное молоко очень вкусный и бесконечно полезный продукт для вашего здоровья. Он зарядит вас энергией и хорошим настроением, а самое главное, витаминами на весь день. Этот напиток очень прост в приготовлении, состоит из ингредиентов, которые доступны в любое время года, но я уверена, что он превзойдет все ваши ожидания. Побалуйте себя и своих деток этим замечательным, а главное, очень полезным коктейлем. А для него нам необходимо взять миндальные зерна, примерно 15-20 штук. Их мы предварительно замочили на несколько часов и очистили от кожуры. Также пол стакана воды, в которой замачивались наши зерна, пол стакана молока и одну столовую ложку меда. Ну что ж, приступим к приготовлению. В блендер мы помещаем наши зерна, заливаем их водой и 5 минут это все размалываем на максимальной скорости, чтобы это все стало однородным. Спустя 5 минут вы видите, какое замечательное белое молочко у нас получилось. Теперь добавим сюда 1 столовую ложку меда. Мед обязательно должен быть жидким. И пол стакана молока. И снова взобьем это все. Ну вот, наш коктейль готов. Как видите, нам понадобилось очень мало времени, но это просто самый настоящий стакан с витаминами. Напоить таким молоком ваших детей не составит труда, но при этом они получат суточную дозу кальция и витамина Е. Такое молоко также советуют употреблять при бессоннице, малокровии, плохом зрении и язве желудка. Друзья, не забывайте, что завтрак – это самый главный прием пищи за весь день, поэтому обязательно подкрепитесь перед работой и запейте ваш завтрак таким замечательным молоком. Ну, а я желаю вам хорошего настроения, приятного аппетита и очень крепкого здоровья!